Приговором суда гражданин Великобритании Барух Питер Даниэл Альфред осужден к 8 годам лишения свободы с отбыванием наказания в исправительной колонии общего режима за совершение тяжких преступлений на территории Атырауской и западно-казахстанской областях, совершенные в отношении малолетних и несовершеннолетних потерпевших. В судебном заседании подсудимый Барух вину свою не признал, однако по делу были допрошены все потерпевшие, их законные представители, свидетели, которые дали показания, в связи с чем суд, исследовав материалы дела, пояснения потерпевших, свидетелей заслушав, исследовав вещественные доказательства, нашел доказанность вины Баруха в совершенном им деянии. За период, в ходе рассмотрения данного уголовного дела, родители подсудимого Барух возместили ущерб, причиненный малолетним и несовершеннолетним потерпевшим, в связи с чем гражданские иски были отозваны потерпевшими. В ходе рассмотрения данного дела также от друзей подсудимого Барух поступило 9 обращений в адрес генерального прокурора, в котором содержалась просьба, чтобы рассмотрение дела было справедливым, и в случае признания вины Барух в совершенном ему преступлении назначить наказание в виде штрафа. Приговор суда в данный момент не вступил в законную силу. Подсудимый Барух имеет право обжаловать в апелляционном порядке, в кассационном порядке, а также в надзорном порядке данный приговор.